All right, we're going to go on to Lamentations. Так, пройдем с вами теперь книгу «Плач Иеремии». All right, Lamentations is a very interesting book. Книга «Плач Иеремии» вообще очень интересная. Who wrote it? Кто написал ее? Джеймс. Well, you think so because that's the title in your Bible. Ну, конечно же, легко прийти к к этой версии, поскольку это название, которое у вас в Библии. But the author is not named in the book. Но в самой книге имя автора не указано. Now, Jewish tradition attributes the book to Jeremiah. Ну, еврейская традиция связывает книгу с Иеремией. And there's a superscription in the Septuagint И that points to Jeremiah. есть также подписи скажем так, в книге, в Септуагинте, в греческом переводе еврейского текста, которые указывают, что это авторство Иеремии. And it is quite obvious that the author is somebody who was an eyewitness of the destruction of Jerusalem. И совершенно очевидно, что автором книги стал некто, кто был очевидцем разрушения Иерусалима. And there are a number of similarities between the book of Jeremiah and Lamentation. И есть также много сходств с книгой Иеремии, между книгой Иеремии, пророка, и плачем Иеремии. So, all right, what does your word plotch mean? Cry and lamentation, crying or lament. Okay. Yeah, so these are like funeral songs for the destruction of Jerusalem. Плач Иеремии — это как погребальная песнь, написанная в честь разрушения Иерусалима. Why do people say God bless you when you sneeze? Некоторые люди говорят, типа, будьте здоровы, или, в английском благословляю. Когда чихает человек. It goes back to an old superstition. На самом деле это корнями уходит в древнее суеверие. That evil spirits could enter the body only if you don't have breath. Что злые духи могут войти в тело только тогда, когда ты не дышишь. So if you have air in your lungs, their thinking was the demon cannot invade. Их представление было следующее, что если в ваших легких есть воздух, то демоны не могут войти в вас. So, вселиться. But when you sneeze, all of the air goes out. Чихаете, то весь ваш воздух, очевидно, на мгновение уходит. So they thought that was the time you were most vulnerable to demonic invasion. И они считали, что вот момент чихания — это самый такой уязвимый
момент для демонического вторжения, одержимости. So before you could inhale, Потому до того, как вы могли, скажем так, впустить в себя вот эту нечисть, somebody needed to say God bless you, Кто-то to должен ward был off the evil. сказать вам, что пусть Бог благословит тебя, или пусть Бог хранит тебя от этого зла. Да. All right, the author is unnamed. Автор книги не назван в самой книге. But there's evidence to indicate that it was Jeremiah. Но есть явное свидетельство того, что это все-таки был Иеремия. So we know that whoever wrote it was an eyewitness to the destruction of Jerusalem. Кто бы ни написал эту книгу, этот некто был очевидцем разрушения Иерусалима. Also, there is the expression "the daughter of someone" or something. Также вот это вот популярное выражение «дочь кого-то» или «дочь чего-то». It occurs about 20 times in both Jeremiah and Lamentation. И в книге Иеремии, и в книге «Плач Иеремии» это выражение встречается по 20 раз. Okay, the date of writing 586 or 585. Дата написания примерно в 586 или 585 годах, опять в 585 году до нашей эры. All right, the title of the book. Название книги. The Hebrew title is Ekah, the first word. Еврейское название это Эйка, по первому слову. It's how. Как. But the book is also referred to in the Jewish tradition as Lamentations, Книга также связана с еврейской традицией плача, which is the title also given to it in the Greek Septuagint and the Latin Vulgate. Именно такое название в итоге было дано и в греческой Септуагинте, и в латинской Вульгате. All right, the theme and purpose. Тема и цель книги. Well, there's a lament over the bad things that had fallen on sinful Judah. Плач о том горе, которое пало на грешную Иудею. There's the weeping over the destruction of the city and the temple. Плач о разрушении святого города и храма. So God's promised judgment has come upon Judah because of their sins. Обещанный Богом суд за грехи Иудеи в итоге наступил. So Yahweh has poured out his wrath, Так, Яхве излил свой гнев, but in his mercy he will be faithful to his covenant promises. но в своей милости он остается верным обетованием своего завета. So if you compare Jeremiah and Lamentation, Сравнивая книги Иеремии и книгу Плач, Jeremiah looks forward to the destruction. Иеремия, он ожидает разрушения, которое случится еще в Of будущем. course, until we get to the end of the book of Jeremiah, where we have a description of the destruction. Ну, конечно, за исключением, может быть, последних глав книги Иеремии, где уже, собственно, разрушение описано. But essentially, Jeremiah is looking forward to the destruction of Jerusalem. Но в конечном счете Иеремия ожидает в будущем разрушения Иерусалима. But Lamentations looks back
at what happened. Но книга «Плач Иеремии» уже оглядывается на свершившееся событие. All right, the key idea, Ключевые идеи. weeping because of judgment, Плач по причине суда and praise because of God's faithfulness. и хвала по причине Божьей верности. All right, the key word, Ключевое слово it would be mourning or lamentation. – это слово «сетование» или «плач». So in Lamentation 2:5, И в «Плаче Иеремии» 2.5 it says, the Lord has increased mourning and lamentation in the daughter of Judah. говорится, что распространил от щели Иудиной сетование и плач. В современном плач и причитание. All right, some key verses. Ключевые стихи. Chapter 2, verses 5 and 6. 2 глава, 5 и 6 стих. 5 мы уже только что прочитали. In verse 6, it says that God has done violence to his tabernacle. В 6 стихе говорится, что Бог разорил шатер свой, да, отнял ограду свою. He has destroyed his place of assembly. Разорил свое место собрания. And he has caused the appointed feasts and Sabbaths Господь to заставил be abandoned. забыть на сегодня празднества и субботы. And in God's anger, he has spurned the king and the priest. И в негодовании гнева своего отверг царя и священника. All right, in chapter 3, verses 21 to 24, В 3 главе, в стихах 21-24, we have a well-known passage. мы видим хорошо известный отрывок. If you don't know these verses, I would encourage you to memorize them. Если вы не знаете на память эти стихи, я ободряю вас запомнить их наизусть. This is verse 23, is great is your faithfulness. Стих 23, да, велика верность твоя. And then also in chapter 3, Также 3 глава содержит verses 31, 31 стих, 33, 33 стих and 39. и 39. All right, the key chapters, Ключевые главы. actually it's the center of the book, it's chapter 3. Ключевой является 3 глава, центральная в книге. We have faith and hope in God's mercy, Мы видим веру и надежду на милость Бога. because God will not abandon his people forever. Поскольку Бог не отвергнет свой народ навсегда. All right, Vasily, turn that off. Включите, пожалуйста, Вася. All right, so the style of this book, Касательно стиля этой книги. it's a poem, Книга написана в жанре поэмы. and it has a very interesting structure. И структура у нее весьма-весьма интересная. It is what we call an acrostic. Это поэма, написанная в жанре акростиха. You know what an acrostic Знаете, is? что такое акростих? Да. Yes, we do. What is it? Что это?
Формується слово по перших буквах. Lines are formed according to the first letters or letters of alphabet. Yeah. Да, то есть слова, строки как бы начинаются с каждой с там. So we отдельной have буквы several of алфавита. them in Scripture. У нас в Писании несколько таких Probably акростихов. the most familiar would be Psalm 119, Конечно же, самый известный акростих из всех это Псалом 118, where you have 176 verses. где у нас 176 стихов. How many letters in the Hebrew alphabet? А They сколько count 22. всего букв в еврейском алфавите? 6. Сколько всего букв в еврейском алфавите? Ну, 31 и плюс 5 это такие. В еврейском алфавите 22 буквы. Согласен. Согласны? Ага. And so if you divide 176 by 22, you come out to 8. То есть, если вы разделите 176 на 22, то, о чудо, 8. So what you have, it starts out with the first 8 verses in Psalm 119 all begin with Aleph. То есть, и получается, что как бы вот это псалом разбит на блоки по 8 строчек. И, например, в первом блоке все строки начинаются с буквы Алиф. Then 9 through 16 all begin with Beit. Потом с 9 по 16 все начинаются с Бейт. И далее по And пункту. then 17 begins with Gimel. 17 с Гимель. All right, now we have the same thing happen here in Lamentations. И то же самое мы видим здесь в книге «Плач». That this is an acrostic in chapters 1, 2, 3, and 4, but not in 5. И в главах с 1 по 4 мы видим вот эту форму акростиха, но в 5 главе уже нету акростиха. So, in chapter 1, each verse begins with a successive letter in the Hebrew alphabet. В первой главе каждый стих начинается с соответствующей буквы еврейского алфавита. So we have 22 verses. Потому у нас 22 стиха по Okay? числу букв. And they have 3 lines in each verse. И в каждом стихе по 3 строчки. So there's a total of 66 lines То есть всего in как the бы Hebrew text. 66 строчек в еврейском Chapter тексте. 2 is the same format as chapter 1. Глава 2 в том же формате, что и первая. Each verse begins with a successive letter in the alphabet. Каждый стих начинается с соответствующей буквы алфавита. But when we come to chapter 3, Но вот мы добираемся до 3 главы. you'll notice that instead of 22 verses, we have 66 verses. И здесь вы видите, что вместо 22 стихов аж 66. And that's because now we have 3 verses И это по той причине, что у нас сейчас that уже begin with Aleph, and then 3 verses that begin with Beit. 3 стиха начинаются с Алиф, а потом 3 стиха начинаются с Бейт. All right, and then in chapter 4, Хорошо, и далее в 4 главе it's the same format as chapters 1 and 2, тот же формат, что в 1 и 2 главах. except in chapters 1 and 2, there are 3 lines for each verse. Затем лишь исключением, что в 1 и 2 главах на каждый стих приходилось по 3 строчки. But in chapter 4, there are only 2 lines. Но в 4 главе лишь по 2 строчки на стих. Now, in chapter 5, И в 5 главе we have
the alphabet not used, алфавит уже не используется. Ну, то есть алфавит как акростих. but there are 22 lines. Но при этом мы видим все равно 22 строчки. Now the chapters, as we have indicated, are not the same. Как мы уже указывали, эти главы, они не одинаковы. It's sort of like we have 5 chapters, and so chapter 3 is at the center. То есть у нас как бы 5 глав, и третья в центре. And it's like in this poem, everything is moving up to the center, and then it diminishes. И в этой поэме оно как бы все двигается, нарастает к центру, и потом постепенно идет на спад. So in chapter 1, В первой главе right, we have 22 verses, 22 стиха, and each one begins with a letter, каждый начинается с отдельной буквы, 3 lines each в каждом verse. стихе по 3 строчки. And we have the same thing То же самое in chapter во 2, второй главе. but then we have in the middle chapter, Потом в средней главе, в третьей, okay, we have 3 times as much. мы видим все то же, только в 3 раза сильнее. Okay. С утроенной силой. And so now we're going to have 3 verses То есть теперь мы видим уже 3 that each стиха. begin with Каждый a начинается с succeeding letter. But they have each like one line or Yeah. one. Но в каждом из этих стихов надо сказать по одной строчке. Then when we get to chapter 4, Добравшись до 4 главы, we have the same arrangement as chapters 1 and 2, то же самое построение, как в 1 и 2, but now there are only 2 lines но теперь строчек лишь 2 per verse. на один стих. And then in chapter 5, А в 5 главе there's no alphabetical arrangement уже совсем не алфавитное in the построение. verses, but there are 22 verses which fits into the overall scheme. Просто стихов 22, что соответствует изначальной общей схеме. All right. So what do we have in this book? Что мы видим в этой книге? Incredible tragedy that took place in 586. Невероятная трагедия, случившаяся в 586 году, The city and the temple are destroyed. привела к тому, что и город, и храм были разрушены. And so the testimony that God was in the midst of this people, that's gone. И свидетельство, заключавшееся в том, что Бог, Он посреди своего народа, теперь от этого свидетельства ничего не осталось. The temple, that visible manifestation, Храм, вот это видимое проявление it's gone. Божьего So присутствия that testimony, среди них, он разрушен. Свидетельство израильского народа it's gone. уничтожено. No, the Jews thought that as long as the temple was in the city, that the city could not be taken. А евреи думали, что пока в городе есть храм, город невозможно захватить. Okay, this would go back to Jeremiah chapter 7. Это мы в Еремии 7 главе мы уже столкнулись с этим убеждением. So, but in Lamentations, the city is destroyed and the people are in slavery. Но в книге Плач Иеремии город уничтожен и народ угнан в рабство. Now, Jeremiah doesn't question the rightness of what God did, Иеремия не ставит под вопрос правильность или справедливость того, что совершил Бог. but he does express his grief that it happened. Однако он выражает свою скорбь по поводу случившегося.
chapter 1, we have a vivid, dramatic description of the fall of Jerusalem. В первой главе мы видим видимое, драматичное очень изложение падения Иерусалима. In chapter 2, Во второй главе now we're going to have a description of the city from the point of view of God. мы видим уже описание города с точки зрения Бога. Then the middle chapter, chapter 3, В третьей главе посередине it's different from the others. она вообще отличается от других. It's a general rather than a specific lament. Это очень такой общий плач, не говорящий о конкретных деталях. And then in the 4th chapter, А в 4 главе it goes back to the terrible days of destruction. в 4 главе вспоминается вот этот ужасный день разрушения. And then in chapter 5, there is a final plea to the Lord to remember His people. И в 5 главе вот это последнее обращение к Богу посреди ужасающих обстоятельств помнить о своем народе. All right, in Lamentation 1, Итак, плач, 1 глава. all right, in the first 11 verses, Jeremiah speaks about the city. В первых 11 стихах Иеремия говорит о городе. He talks about the fall from greatness Он говорит от падения, от величия. to now the people are slaves. Величие сменилось рабством. And her friends, that is other nations, have betrayed her. И ее друзья, то есть друзья дочери Сиона, ее другие народы, они предали ее. So she weeps И она during the night, плачет ночью in exile, harsh servitude. в изгнании, в рабстве жестоком. All right? How lonely sits the city that was full of people. Как одиноко сидит город, некогда многолюдный. How like a widow is she. Стал как вдова. She was great among the nations, А был велик между народами. the princess among the provinces has become a slave. Была царица над областями, но стала рабыней. Okay. She weeps bitterly in the night, her tears Горько are on her cheeks. плачет он ночью, слезы на щеках его. Among all her lovers, she has none to comfort her. Среди всех нет у него утешителей из всех любивших его. Who are her lovers? А вот эти любившие, да, или лучше, нет у нее утешителей среди всех возлюбленных ее. Кто ее возлюбленный? А? Соседи. Neighbors. А? Соседние страны. Other nations. А что ты вначале сказал? Idols. Okay. Her lovers are surrounding nations, but why are they called her lovers? Да, ее возлюбленные это окружающие народы. Но почему они названы возлюбленные? Because they were all involved in idolatry. Поскольку все они соучаствовали в идолопоклонстве. And Israel imitated the fertility cult of all of these false religions. И Израиль подражал всем тем культам плодородия, которые были распространены у окружавших его народов. And so they committed adultery on every high hill, under every green tree. И прелюбодействовали на всяком высоком холме, под всяким тенистым деревом. And in doing so, they committed literal adultery, but also spiritual adultery. И совершая это, они делали не только буквальное прелюбодеяние, но также и духовное. So God said, it's like these foreign nations are your lovers and you are an unfaithful wife. И Бог сравнивает ее таким образом с вот эти другие народы, это как твои любовники, и
И ты для меня, говорит Бог, как неверная жена. Можно сравнить, как у Соломона много жен, то есть и разная культура. Could we compare it with the situation with Solomon when different wives and different cultures actually harmed him? Well, that was very tragic, but it would not be parallel. То есть это действительно трагичное очень событие в жизни Соломона, но это не совсем параллель здесь. Просто первый стих, когда читали, вспомнилось те дни, когда при Соломоне Израиль был просто невероятно богат. So just while reading this first verse, we could imagine maybe nostalgia over the days of Solomon, where the city was very rich and all the surrounding nations Все пытались с ними как бы were trying to be in peace with them. Yeah, but the situation actually is reversed here. Но мы здесь видим, что ситуация радикально поменялась. In several of the prophetic books, we find Israel is presented as the wife of Yahweh. В нескольких пророческих книгах мы видим вот этот образ, что Израиль описывается как жена Яхве. But she is unfaithful. Но при этом жена неверная, She goes and she worships other gods. которая идет и поклоняется другим богам. And this is called adultery. И это названо прелюбодеянием. She should have been faithful to her husband. Ей нужно было оставаться верной своему мужу. But if she copied the religion of the surrounding nations, Но копируя религию окружающих народов, she becomes unfaithful to her husband. она стала неверной своему мужу. And also in imitating them, there was literal fornication. И также подражание этим народам и поклонение этим богам включало в себя буквальное прелюбодеяние. So these other nations become her lovers, both literally and figuratively. Поэтому эти другие народы стали ее возлюбленными или любовниками как в переносном смысле, так и в буквальном. But now they have all abandoned her. Но теперь они все ее оставили. All her friends have dealt treacherously with her. They have become her enemies. Да, все друзья его изменили ему, сделались врагами ему. So Judah has gone into captivity under affliction and hard servitude. Иудея пошла в изгнание после бед и тяжкого рабства. No rest. Без всякого покоя, да, но не нашла покоя. Я читаю, чтобы не прыгать между переводами, я читаю сейчас из современного. All right, now nobody is going to Jerusalem to the appointed feasts. Теперь уже никто не приходит в Иерусалим на установленные праздники. Okay, her priests sigh. That is, now they have no ministry. Священники ее стонут, поскольку нет у них больше служения. Her virgins are afflicted. Девушки печальны, She's in bitterness. горько и ей самой. So her adversaries have become her head or her master. Враги правят ею, буквально они стали во главе. Her enemies prosper. Неприятели благоденствуют. For the Lord has afflicted her because of the multitude of her transgressions. Горе послал ей Господь из-за множества ее беззакония. So her children have gone into captivity. Дети ее пошли в плен. So he's just painting this terrible picture. И он рисует вот эту ужасающую картину. Now in verse 7, in the days of her affliction and roaming, Jerusalem remembers all her pleasant things. В дни своих бедствий, 7 стих из Скитания, вспомнила столица о всех драгоценностях, которые были у нее в прежние дни. Well, you can imagine. Можете себе Now, представить? she had great prosperity, she had great blessing. У нее было великое процветание, великое благословение. Now she's in slavery. И теперь она в рабстве. She thinks, oh, it was good before. И
начинает думать, о, а раньше ж так хорошо было. Someone once said that the saddest words of tongue or pen, tongue or pen, the saddest words are the words it might have been. Да. Кто-то сказал, что самые грустные слова, которые может сказать язык или написать перо, это слова «а могло бы быть». And many times I have heard people express regrets. И очень часто я слышал, как люди выражают сожаление. I wish I had done different. Хотел бы я тогда поступить иначе. I wish I had done better. Хотел бы я тогда поступить лучше. I wish I had done more. Хотел бы я сделать больше. And here's Jerusalem. Now they're in captivity. И вот Иерусалим. Теперь они уже в плену. They say, we should have obeyed the Lord. И они вдруг доходят, о, надо было повиноваться Господу. So I don't want you to come to the end of your life. И я бы не хотел, чтобы вы, достигнув конца своей жизни, Look back over your shoulder оглядываясь за спиной, and say, I wish I had. говорили бы, хотел бы, I wish I'd done different, better, or more. хотел бы я поступить лучше, поступить иначе. Да, если бы. So when her people fell into the hand of the enemy with no one to help her, the adversary saw her and mocked at her downfall. Да, когда народ ее попал в руки врага, никто не помог ей. Враги смотрели на нее и смеялись над ее поражением. So Jerusalem has sinned grievously, therefore she has become vile. Ужасно согрешила столица, поэтому она и стала нечистой. Now those who honored her despise her Все, кто прославлял ее, теперь презирают, because they have seen her nakedness, потому что увидели ее наготу. yet she sighs and turns away. Да и сама она вздыхает и And отворачивается. her uncleanness is in her skirts. Ее нечистота замарала ей подол. What is this talking about? О чем он говорит? На подоле у нее была нечистота. It goes back to this picture of spiritual adultery. Опять же, это образ ее духовного прелюбодеяния. And how she committed adultery under every green tree. Того, как они прелюбодействовали под каждым тенистым деревом. So it's talking about her skirts being dirty. И именно это говорит о том, что на подоле, да, на юбке у нее была нечистота. It's a result of her fornication. Это результат блуда. She did not consider her destiny. И так как она не задумывалась о будущем. Think about that. Подумайте об этом. Какой-то стих был. 9. Do we ever do that? Мы поступаем так. Surely. Конечно. Sometimes we get involved in immorality, we get involved in sinful activity. Порой мы впутываемся в аморальность, в некое греховное поведение. And we don't consider what the outcome might be. И мы не задумываемся о том, каким может быть исход всего этого. Okay, I will steal this money. Хорошо, украду-ка я там его деньги, Nobody will know. никто не узнает. But we don't think about what would happen if I got caught. Но мы не думаем о том, что случится, если я попадусь. Would it destroy my testimony? Уничтожит ли это мое свидетельство? Somebody wants to get involved in immorality. Кто-то думает о том, чтобы ввязаться в какую-то Only аморальность. thinking about the pleasure of the moment. Человек
стремиться к некому мгновенному удовольствию, not thinking if I am discovered, it will destroy my testimony, my ministry. не думая о том, что если это будет обнаружено, то это уничтожит и свидетельство, и служение человека, My family, семью, участие, my church. церковь. People sin and often they have not considered what the cost might be. Люди грешат и часто не задумываются о том, какова может быть цена этого. I think that, it's reasonable for us to think about our destiny. Поэтому я думаю, что для нас вполне разумно и полезно думать о нашем будущем, о нашей судьбе. Okay, so if I commit this sin, what benefit will it be to me? Итак, если я совершу этот грех, какую пользу мне это принесет? Wouldn't that be reasonable? Будет ли это разумно? Okay, what will I get out of this? Что я получу в итоге? I'll commit this sin and maybe it will give me 2 or 3 hours of pleasure. Я совершу этот грех, и может это принесет мне там 2-3 часа удовольствия. Or 2 or 3 months of pleasure. Или 2-3 месяца удовольствия. But then I'm going to have misery for 50 years. А потом на 50 лет моя жизнь станет горькой и тяжелой. How does that measure? Как оно сходится друг с другом? Как оно на весах выглядит? So, sin can be pleasurable. Грех может приносить удовольствие. Nobody denies that. Никто не отрицает это. But Но it will bring much misery. он принесет много горя в итоге. So here you have Jerusalem. She did not consider her destiny. И вот здесь мы видим, как Иерусалим, да, и дочь Сиона, да, не думала о будущем своем. Verse 10, the adversary has spread out his hand over all her desirable things. Стих 10. Враг похитил, да, похитил у нее все самое ценное. Now she's seen the Gentiles enter her holy place. Простер руку на все самое ценное, и теперь она видит, как в ее святилище входят язычники. People you commanded not to enter. Те, кому ты запретил вступать в твое собрание. Now the people sigh. Но теперь весь народ стонет They're hunting for food. в поисках хлеба. Verse 12. Стих 12. Is it nothing to you, all you who pass by? Неужели это не трогает вас, все проходящие мимо? Then I say, okay, you people, now you're going to walk by and you're going to see this destroyed city. Иными словами, вот вы люди, вы сейчас проходите мимо, видите этот разрушенный город. Does it mean anything to you? Разве это ничего для вас не значит? Behold and see if there's any sorrow like my sorrow, Взгляните, посмотрите, есть ли страдание, подобное моему страданию, which has been brought on me, which the Lord has inflicted on me. которое постигло меня, которое Господь послал на меня. From above he sent fire into my bones, and it overpowered them. Свыше Он послал огонь, послал его в кости мои. Well, he recognizes that it's the Lord that brought this destruction. То есть он осознает, что это Господь навел это уничтожение. So, what we have here, starting in verse 12, it's Jerusalem speaking, as it were. То есть с 12 стиха мы видим, как будто бы говорит Иерусалим, речь от лица Иерусалима. So the first half of the alphabet talks about the fall of the city. Первая половина вот этой главы, первая половина вот этих букв алфавита, они говорили о падении города. And then the second half of the alphabet Как бы со стороны. А вторая уже половина главы, uses what we call personification. или алфавита, использует прием, называемый персонификацией. So what this means now
The city of Jerusalem is speaking as if it were a person. Что это значит? Теперь как будто бы Иерусалим от себя, да, как будто бы это была личность, он говорит. Now, she confesses that she deserves the judgment. И исповедует, признает, что заслужил суд. But she said nobody notices. Но он говорит, что никто не обращает на это внимания. Oh, I've seen this many times with people. Я очень часто видел это с людьми. They go get into trouble. Люди попадают в какую-то They халепу, suffer great loss. какую-то неприятность, они терпят огромный урон в своей жизни. And then they start to feel sorry for themselves И потом они начинают испытывать жалость к себе, because other people don't care that they're suffering. поскольку других людей не заботят их страдания. Understand what I'm saying? Понимаете, о чем я говорю? Okay, I deserve punishment for what I did wrong. Я заслужил суд за свои неправильные поступки. So should I expect that a lot of people will come around and encourage me? И должен я ожидать в этом случае, что многие люди будут подходить ко мне и ободрять Or меня? are people going to stay away from me? Или скорее ожидать, что люди будут держаться от меня подальше? So she's Бесчеловечно. bitter here that no one is paying attention to all of her suffering now. Здесь мы видим, что дочь Сиона, она огорчается из-за того, что никто не уделяет внимания ее страданиям нынешним. So she describes the discipline. So И он описывает вот эту дисциплину yeah, she Божью. talks about how the Lord has really hurt her in His righteous judgment. Говорит о том, как Бог своим праведным судом действительно просто нанес огромнейший ущерб. So verse 16, for these things I weep. Стих 16. Вот почему я плачу. My eye overflows with water. Из глаз моих потоками льются слезы. Because the Comforter who should restore my life is far from me. Рядом нет никого, кто бы утешил меня. Also my children are desolate. Дети мои разорены. So verse 17, Zion spreads out her hands, but there is no one to comfort her. Стих 17. Сион простирает руки свои, но нет никого, кто утешил бы его. Nobody wants anything to do with her. А никто не хочет ничего общего с ней иметь. In verse 18, the Lord is righteous, for I have rebelled against His commandments. Стих 18. Праведен Господь, а я была непокорна слову Его. Hear now, all peoples, and behold my sorrow. Послушайте все народы, взгляните на страдания мои. My virgins, my young men have gone into captivity. Девушки и юноши мои пошли в плен. I called for my lovers, but they deceived me. Звала я возлюбленных моих, но они меня предали. Who are her lovers? Кто ее возлюбленные? Well, those surrounding nations, Эти окружающие народы. like Egypt, Philistia. Филистия. She calls out to God to judge her enemies. И она взывала к Богу, чтобы тот судил ее врагов. So she longs for the day of the Lord so that her enemies might experience what she has endured. Она ожидает Дня Господнего, когда ее враги переживут все то, что она пережила. 21 стих. Ну, я использую как в английском, в современном русском женский род. Да, поскольку Иерусалим это женский род, дочь Сиона. Ну, в синодальном переведено в мужском роде. Okay. So he says in verse 21, or Zion says, all my enemies have heard of my trouble and they're glad that you have done it. В 21 стихе. Все враги мои, говорит Иерусалим, слышали о бедствии моем и были рады тому, что ты сделал со мной. Bring on the day that you have announced, so that they may become like me.
Пусть же наступит день, объявленный тобою, когда с ними случится то же самое, что и со мной. What's she asking for? О чем она просит? Помста. The revenge. Revenge? No. Месть не совсем. It's not that Jerusalem is saying, I want to punish them for what they did to me. Не то, чтобы Иерусалим говорит, я хочу наказать их тем, что они мне сделали. Not me, but God. Uh-huh. God's revenge. That's not revenge, that's vengeance. No. It's different. Да. Два разных слова. Ну я сказала помста. He's saying here, okay, they saw my downfall and they rejoiced. И здесь Иерусалим говорит, они увидели мое падение и радовались. But God has also promised that He would destroy all of these surrounding nations. Но Бог также пообещал, что Он уничтожит все окружающие меня народы. I'm waiting for that day. Я жду того дня, When God's going to keep His promise когда of Бог judgment on those. соблюдет свое слово и накажет их. So in verse 22, let all their wickedness come before you. И 22 стих. Пусть же их злодеяния предстанут пред тобой. Do to them as you've done to me. Поступи с ними так же, как ты поступил со мной. So, all right, in chapter 2, Во второй главе now we're going to get a description of the city from God's point of view, здесь мы видим уже описание города с Божьей точки зрения. as well as from that of the prophet. Может быть, даже с точки зрения пророка.